Всем привет! Это продолжение истории о злой тетке. Если я буду кашлять, либо же просто будет голос хриплый, не обращайте внимания. Так вот, она говорит, давайте не будем хамить, вы себя ведете как маленькие дети вообще. Папа говорит, это нормально, то, что нам ребенок место занял. Вот, я этой тетке просто хотела сказать. Лол, это как бы нормально, то, что я втиснула, заняла очередь. Но я и не стала это говорить, потому что я уже поняла, что она слишком тупая, и еще что-нибудь могла ляпнуть мне. Ну вот такая вот мини-вторая часть. Всем пока.